Так, всем привет. Хочу записать видео, может быть, будет кому-то полезно. Машина не заводится. Машина не заводится, такое ощущение, как будто уходит солярка. Не хватает топлива, топливо уходит, как будто не держит. Ну вот, что я делал? Грушу подключал к магистрали, накачивал давление, минуя сепаратора. Ничего не помогало. Потом с обратки снял шланг обратки, дунул компрессором, и причина вышла наружу. А причиной стал вот этот штуцер на головке. Вот. Напоминаю, машина у нас Газон Next. Вот, медные кольца начали пропускать давление. И то есть, когда накачиваешь, подкачиваешь, то давление есть. А потом, через буквально час, машина уже не заводится. Так что вот такие вот дела. Поменяли колечки, все, и проблема ушла.